Татьяна Лаврова, девочка, прошедшая войну. Девушку, совсем еще девчонку, с мягкой улыбкой после сна, в скромном платье, с бантами и челкой, удела безжалостна война, ужас, кровь и грохот канонады. Госпиталь, походный медсанбат, твердо знала девочка, что надо. Боль перетерпев, спасает солдат. Маленькими, ловкими руками бинтовала раненых, слепых. Сколько писем написала мамам за безруких пареньков седых. На шинели ордена, медали, выправка военная и стать. Только те так руки не держали, не успела деток нарожать. Всех, кто дорог был, любим и близок, увела разлучница война. Только старый, обгоревший снимок, два солдата в форме и она. Предлагали сердце, душу, руку, жить, как в сказке, счастье чередой. Да лежит один в великих луках, а под Сталинградом спит другой. И стоит в печали одинокой, слушая ночную тишину, ставшая седой раньше срока, девочка, прошедшая войну.